Я с Думанюки, Валентина Ивановна. У меня букет цветов, сама медсестра. Случайно я встретилась с Гагиком Саркисовичем по газетам, написала ему письмо. Он выслал дискету, мы дискету посмотрели. Эта дискета, когда я посмотрела, она вселила у меня такую надежду и веру. Я послала ему письмо. И пришла, пришло, чтобы выслали мне лекарство. Я выслали мне лекарство на 40 дней. Я попила его. Стало мне легче. Я потом еще взяла на 40 дней, снова попила. И вы знаете, что хорошо, что прибавили силы. У меня такое было состояние плохое. плохое. Сейчас у меня давление нормальное, голова не шумит, ушел редикулит. Я не ощущаю никакой, во-первых, мой у меня дом, огород,